Смотри, давай. Так, ребята, всем привет. Вау! Шайтаныма букшильме. Что мы делаем? Отмечаем. Уже пора, ура, пора, ура, пора. Рождение мой котик. Мяу-мяу. Мяу-мяу. Ребят, честно, мы целый день не снимали ни хрена, хотя делов было просто до Сколько мы с жопы. тобой 3 дня не снимали? 3 дня вообще не снимали. Мы 3 дня не снимали. Все, берем скутер и едем шуровать. Андрей, 3 слова исключения с буквой Ю. Надюша! Дальше. Андрюша! И Пивуся! молодец. Давайте, привет, ребят. Андрюша, Я пока. Я уезжаю. Уезжаю, ты меня завести бы. Я, подожди, не уезжать, я заведу. Сказал гражданина. Вау, вау, вау. Ты главное, вон, ты не сюда смотри, ты туда смотри. Ты думаешь, это мой зуб? Да. Это даже не его зуб. Это вот его зуб. Хороший был зуб, да? Да. Господи, ну какой толстенький, да, Ну, ты знаешь, вот это, знаете ли, там толстенький, я вот этого не понимаю. Нет, Ну, ты конкретно скажи. он в жюри КВН все время сидит. Галустян? Нет, толстенький. Толстенький, Галустян бородатенький. Толстый, бородатый. Нет. Да. Лустян. Нет, да. Ой, господи. Ну, давай, память. Ты же сказал, что она тебе не отказывает. Это зависит. Я понял. От количества выпитого зависит память. Запомните, ребята. Да, самое главное, пейте в меру, и чтобы память вас не подводила. Мой мужчина Мы уже приехали. почти приехал. Не, ну как, вот сюда вот налево и все. Ну что, ты снимаешь, да? Ну, привет! Начальника! Ну, посмотри! Так, На самом деле, вот так вот. сделаем. В смысле присаживайтесь? А может прилечь? Как вас? Как ваше ничего? Ой, доехали нормально. Огончик! Слушай, мы с тобой с Ну, мы с тобой, мы с тобой-то и вообще не виделись, а с вами тоже как бы. Что значит с вами? С тобой. Ну, с вами. Что значит с вами? Ну, вами, с вами. Она не Ваня, она ее Надя зовут. Ой, Ваня. Владимирная. А, Владимирная. Мама Марина, вы в кадре. Здравствуйте, вот мы и доехали. Ну, а мы ехали. Вот ехали, вот в сторону. Едем, доедем. Наконец доехали. Здравствуйте. Первым делом, да? Вот, я тоже так думаю. Добрый вечер. А Алексей. где у нас там Марина. А, флаг вижу. Вот, флаг вижу. Вот мастерскую. Нет, ну флаг. Было как бы видео. Новый флаг. Вот мастерская. Вижу. Вам подойдет? Они нас делают. А, вот там. Не пали контору. Надюша все на видео снимает. Надюша, не пали контору.
Я только сейчас не ловил. Я вообще первый раз с камеры вижу. Я вообще эту женщину первый раз вижу. Скажи, кто ты? Сказать что-то? Скажи, кто ты? Кто я? Я Алексей. Это замечательно, ребят. Алексей тут. Я просто... Кстати, вы видите модератора? Да, и он вам как раз вот так показывает. Да, Алексей Стукалов с синим ключиком. Да, он самый. Ну, мы сейчас потихонечку. Ему понравился. Да? Да, такой? Ну, Белиссимо Грацио? Белиссимо. Там еще круче. Уже 100. Короче, тут не годится, ребят, происходит, я вообще ничего не понимаю. Второе место по Армаксу, по Москве. А я ему уже сказал. Давайте. Я даже не буду вообще. У меня второй рестлинг по Москве. Итак, ребята, всем привет. Очередное доброе утро. Я вот это, знаешь, слово... Это кто такой? Господи, добрым утром. Вот это, знаешь, всем ребята, всем привет. Задергивает. И эко такой, знаешь, типа... Что-то про пчел глаголит. Я вообще не понимаю. Чуть пельмень с утра гондосит. Я вообще не понимаю. Итак, ребята, всем привет. Господа и дамы, первый раз в жизни вообще снимаю на такую вот камеру какую-то маленькую и веду вот этот вот блог вот о жизни вот этого товарища. Так рассказывайте, как у вас... здесь стабилизации нет, да? Есть. Есть, да. Как бы если я что рукой, как бы, ну, нормально, да? Ну, вот посмотрите на этих... она меня слышит, да? Посмотрите на этих красавцев. Какие. Это что за жир? Жир тут какой-то. Блин! Жир, как всегда, с этим, как его... да, зачем ты это делаешь? Жир, как всегда, с пивом. А время... Извините меня, сейчас посмотрю, сколько время. Так, время сейчас сколько... здесь 16. 10-16, а он уже с пивасиком. Ну-ка, давайте посмотрим, что здесь такое. Крыжовник. Точно, классный крыжовник. Блин, ну это... Нет, это... Да, вообще не созрел. Это знаешь, потом из туалета не будешь. Дизентерия. По-моему, ему надо чуть-чуть дозреть. Конечно. Я говорю, у кого проблемы. А так вообще такой. Андрюх, скажи, пожалуйста, вот твоя тачка сколько литров? Тачка твоя сколько литров? Это? Стоп, не показывай. Ну, мы должны решить, у тебя что, Мерседес или БМВ? Я что-то не пойму, у тебя тюнинг какой-то жестокий какой-то. Мне так же, как у Майкла Джексона. Я, кстати, такую же тачку у таджиков видел в Москве. Слышь, ты представляешь? Ты что, в натуре, что ли? У тебя что, круче? Это не может вообще быть. Просто я не понимаю, это как? В смысле, у таджиков он увидел? Ты ему, что ли, подарил? Нет, ты представляешь, вот смотри, вот его тачка и у таджиков тачка. Ты можешь себе представить, разница какая? Разница? Ну, Андрюх, посмотри, Цвет. диски какие, посмотри. Там цвет, там Это тюнинг. тачка конкретно баклажан. Там баклажан А это, ну... и офис в Чайхане. Куда? Офис в Чайхане, я тебе говорю. Да. Чайхана Бухара? И в тачку кальян. Ладно, Андрюх, Кальян и мы не казахский. будем твоих подписчиков долго как бы смущать. Покажи свою тачку, которую ты купил. Андрюха эту тачку купил вчера. Буквально. Мы выпили при этом ящик этого Гессера. Вот. И он пошел купил тачку у соседа. Итак, показываем эту тачку. Вот она. Зеленая, крутая. Ох, с тюнингом. Крутая тачка. Посмотрите, диски какие. Ох, обалдеть, колеса приспущенные. Это просто, наверное, чтобы... Это болотоход у тебя, да? В смысле, а по песку как ездить? Конечно, я говорю, болотоход. Обалденная тачка. Смотрите, ручки какие, вообще просто огонь, вообще.
А вот эта вот тонировочка, смотрите какая. Она вообще должна быть вот такого цвета. Ребят, кто хочет, чтобы Леха завел свой канал, говорите, ребят. Я ссылку в описании оставлю, если она будет. Андрюха мне сегодня такой пришел с утра, кинул вот эти ключи. Такой, от души, брат. Я говорю, что это такое вообще? Ключи от тачки. Он такой, это ключи от мотобайка. Ну там, правда, бензина, сука, нет. Ну ты его заведи как-нибудь. Мы как-нибудь Я такой разберемся. думаю, такой. Андрюх, конечно, спасибо тебе за подгон. Пацанский такой вообще. По-братски. По-братски, да. Слышь, братан, да. Такой, спасибо тебе. Типа, знаешь, от души. Ну, что это такое? Ну, тачка огонь вообще. Кстати, смотри, у него еще там разобрано. Андрюха вообще, посмотрите, у него еще Не точило есть. надо, это слишком опасно. Не, подожди. Там все можно показать, ну, тачку, вторую тачку. Ты что, издеваешься? Ты продай на запчасти, ты что, обалдел, что ли? Короче, это китайка. Ребята, что-то это, ну, ребята, не совсем такие. Ням-ням. Да мы ее есть не собираемся, ты что? Почему? Ну просто... Вот, прикинь, Мы, знаешь, из города приехали такие дикие, типа, ох, ни хрена себе, тут яблоки есть, ох, а тут у тебя еще и крыжовник, обалдеть, а у тебя есть клубника, огурцы, помидоры, а, еще не сезон, да хрен, а где огурцы, бананы, где у тебя, а бананы здесь не растут? Ты знаешь, что своим ходом, короче, говорит, а где Андрюха в кадре, следующий, а сейчас будет говорить, где Леха в кадре. Это следующий блок, да? Не-не-не-не-не. Следующий блохер. Не-не, ребята, я к Андрюхе приехал из уважения просто к человеку. А это заразно. А, всякое разное это не заразно, да? Что сказать свое оправдание? Ты не каждый день здесь? По-моему, ты это только что хомячила. Я думала, вы отвлеклись, не видите ничего. И зачем ты хомячила? Ну, это вкусно было, потому что... Что ты ела? Надь, Уже мы не видеть и как бы делать вид, что ты не видишь, это разные вещи. Это знаешь, как маленьким детям говоришь, это самое, где ты? Он такой, нет, а он закрывает глаза и думает, что его никто Да, не и видит. маленьким детям говорят, знаешь, типа тоже, не кушай эту шоколадку, сука, он все равно ее сожрет. Да, у меня Да, и как бы, такая вот, видюха. не кушай эту кашу, так он ее жрать не будет. Вот почему такая за фигня, да? Если... Это вообще ням-ням. Ага, ням-ням. И сейчас мы будем думать над этим ням-ням. Да-да-да. Да, Будем. и Надюша покажет, где ее употребить. Андрюха мне сегодня вот с утра поставил 2 теплых пива, да? 2 теплых пива и еще вот даже... Это Ничего надо, не наверное, жалко. да? Это нормально как бы в кадре? Надо снимать вообще. Где глаз петух? Он-то вот так, оказывается. Ты суслика видишь? Нет, я не вижу. А он есть, да. Это не петух. Это не петух. Петухи все уже ушли, А. когда тебя увидели. А ты голову туда, голову туда. А сзади. Вот я туда не пойду, зачем? Почему? Что боишься-то? Не съедят, не волнуйся. Думаешь? Ну, если что, оставим тебя на корм. Они быстро. Это не свиньи же, да? Не сидят? Ух, ни хрена себе. Ром! Заходи. Не, я туда не пойду. Давай, свечи. Я не пойду. Нормально. Заходи. Заходи быстрее. Ну и чего? Ну, Еще раз говорю, быстрее заходи. Не-не-не-не. Лех, ну иди сюда, яйца будешь проверять. А что, яйца есть? Да, конечно. Прям свои яйца? Ну не твои, конечно, яйца, я имею в виду, типа яйца. Смотри, она сейчас будет выпендриваться. Ну ладно, я. Смотри, сейчас клеваться будет. О, клюется. Нет? Можно? Нет? Что-то яиц нету. Нет. Мы поняли, что нет. Суки. Все идет потихонечку. Пушистый хвост тут валяется. Да? Товарищ зверь. Мяу-мяу?
И мы тут сидим. Негодяи. Ребят, это просто огонь. Да мы не будем. Хорошо. Вы понимаете то, что это вообще безобразие какое-то? Парикмахер в купальнике как? Андрюха, самое интересное, что я в барбершопе везде обычно стригусь. А сегодня вот как бы вот... а сегодня баба шоп тебя и стрижет. Огонь! Огонь! Сказали, денег не возьмут. Как Ты знаешь, не возьмут? вот за такую стрижку Что значит не в возьму? бикини, блин. А зачем муж-то оставлять? А? Зачем мужа оставлять, начальника? Да, вот бороду, вот это самое, что оброшено, на самом деле. Блин, чуть пивом не подай. Тебя какая Матрёна брила? А посмотри меня на видео, да? Андрюш, главное, не вырежи из контекста ничего. Напишет, отдыхаем в сауне. Да. С мужиками. Да, Какая-то местная баба стрижет, да? отдыхаем в сауне с мужиками. Чин-чин. Еще как. Ням-ням. Ням-ням. Где я? Вы посмотрите. Куда посмотреть-то? Зеркало. Зеркало нет, Вообще зеркала нет. огонь, это не надо. Это огонь? Я просто не знаю, это огонь или нет? Ребят, скажите. Вообще супер. Я это делаю, блядь, в 47 лет вообще. О, пошли. И у меня Всем тут два по мужика, я одна, и вот всем бы так. Видишь, Разыряйся, два держи. мужика, она одна. Никт вобла. А, не хвобла? А вобла есть? 11 штук. Вобла, говорит, есть. А что А что она здесь не плавает? Что, вобла здесь не Почему плавает? Я не понял. Это когда мокрая будет, она сухая должна быть. Да Хлорочки, не вот так, знаешь, как вобла в хлорочке, обработанная, обеззараженная, вообще идеальная просто. Ну да, запустить дохлую воблу, короче. Нас в турку заберут всех причем. Я это вырежу. Зачем? Не надо. Душу забирать никого. Она это... Фу, он это вырежет. Слышь ты, я сюда забрался не просто... Обмой его, он что-то не обмытый. У тебя голова не мокрая. Голова не мокрая. Господа, я этого не хотел. Не виноватый я, он сам пришел. Смотри. Не нашли пульверизатор. Короче, приходится Роме пивом поливать голову. Я стригу. Не можешь. Я кайфую. Ребят, она реально заморочилась. Она меня постригла чисто ножницами. Ром, самое главное, что это же хорошо, что она заморочилась. Они просто, знаешь, типа на отъе. Типа раз, все, пошло. Пипец, какая жарища. Смотрите, но она сейчас из него сделает жестокого человека. Совсем жестокий. Он это вырежет. Тебе надо оставить. Ну это же прикольно, Андрюх. Смотрите, что нужно на самом деле брать из дома. По-другому никак. Знаешь, Качественно, важно качество. нет, предыдущее видео, помнишь, какое было? Сжигаем Надю. Надю на гриле. Ну, неважно. Да. Вот мы сейчас тебя замотаем туалетной бумагой, как мумию, и подождем. Это новый извращенный способ. Не, оставьте. Мне нужен товарищ хост. И сейчас и тут камера, ребята, всем привет. Привет. Да. Алексей тут, ему вот так Да, ребят, ведем проиграл, стрим. да, реально ему проиграл, вот прям реально проиграл. Как где-то прямой эфир, и мамка пришла. Огончик. Да. Ням-ням. Жарим уже, вот почти все готово. Решила взять твои руки, все равно немножко сожгла. Не, это нормально. Вот Леха сидит. Андрюх, как бы прямой эфир идет, видишь, я ем мамин салат. Это просто
Ням-ням? это бомбический салат. А белиссимо грацию? Это не белиссимо грация, это Бомбический. супер грация. И невозможно. Муа! Да, это на бушельме? А, И... ну шатан, ты что? Маме твои просто респект, ты вообще... Муа! Огончик. Да. Спасибо. Ребят, все это на камеру все равно Да, снимается. да, да, Но да. это будет где-то через неделю только это Ну, видео. это не важно, когда он там типа Ну, это более. выложит. Огонь. Вот, смотрите, вот так у нас сейчас проходит потихонечку утро. Кто такой? Кто это? Допился, не помню, с кем проснулся. Всем привет! Так, ребята, всем привет! Всем привет! Итого. Оба-на. А я уже тут плюшками балуюсь. Всем доброе утро. Не надо, то вдруг полиция смотрит будет. Плюшками набалуют. Не надо. Плюшки это совершенно Приятного по-другому. аппетита. После блины зови всех на завтрак. Это вот.